В общем, сегодня еще один день подготовки к гонке. Начали делать качелю. Вот, сейчас посмотрите кадры, как мы натягивали веревки. Выдай, да? О, ну там уже хрустеть начало. Ха-ха, дерева. Давай-ка сюда качну. Оба. Тоже. Я не знаю, где он. В гараже, может, лежит. О, сука. Чтобы потом, блядь, это... Главное, Кате не показывай. Детям будешь показывать, и дети потом скажут спасибо, что живой. Фух, бля. Нормально. Ну так, закрепился? Не. А, ну да. Ну да, скинуть надо. Давай мне теперь ее еще. Ну, забирай. Все, да? А сейчас мы таскаем бревна сухих осин к костровому месту, чтобы было удобно сидеть у костра. Это довольно тяжелое занятие, бревна тяжелые, что осины, видимо, погибли в этом году, еще достаточно сырые. Вот. Но благодаря Ниве и совместным усилиям все получается. Смотрите, как это происходит. Это вот здесь, ну, сужается, да, маленько. Это сколько? 4,5? Здесь 4,5. Ну, значит, 5 точно не надо. Точно не надо. Давай, боись. Еще. Давай, еще. Хорош. Все. Все, потащи. Взрослых людей в Сибири в пятничный вечер тащить бревно Нивой. А это все для того, чтобы вам было сидеть у костра удобно. Вот такие вот трудозатраты, просто чтобы у костерка посидеть. Бля, ну прям... Сейчас, короче. Нет, ты не торопи. Давай я, может, повисну на ней по горизонту посмотрю. Короче, скажешь мне, когда она, ну, типа это. У тебя есть с собой, у тебя есть на телефоне? На телефоне есть, у меня телефона с собой нет. Уровень. Ну На тогда телефоне глазами есть. стреляй.
Тебя подтолкнуть? Давай немножко. Давай. Только чуть-чуть. Во. Да, ее нужно это толкать туда сразу. Такая безмятежность. Тут прям сильно даже. Смотри, сколько веревки осталось. Может ее отрезать нахуй? Не, зачем хочешь? Пусть лучше остается. В смысле, ты имеешь в виду стало? Конечно. Можешь подпилить полочку. Сидуху подпилить. Здесь должно... Да, лопату я скребу. Что-то она вытянулась, все-таки надо, по-моему, Да. дальний поднимать немного. Сейчас будет еще. Ну да, на самом деле. Ниже станет. Типа надо, чтобы она выше была, а когда вниз вообще вот туда. У кого сигма с собой? У меня Есть. Когда на самую нижнюю, чтобы вообще охуевал. Сейчас пока качаемся, делаем. Короче, будет еще, ну, восьмерки перевязать. Да, узлы на повыше посвежее. Ну все, давай, короче.